На конкурс дети читают стихи. Науменко Юля, 4 же класс. Школа номер 950 города Москвы. Название стихотворения «День Победы». Автор Шапиро. День Победы. День Победы. Отмечается страна. День Победы. День Победы. И на улице весна. Отстоял победу воин. Жизнь за это положил. Чтоб не знали люди воин. Чтобы в мире край нас жил. День Победы, День Победы, отмечает вся страна. Мир тебе, моя отчизна, людям не нужна война.